Пока вся Европа замерзает без российского газа, россияне гордо демонстрируют всему миру, что при желании можно легко замерзать и с российским газом. Тема сегодняшнего выпуска подмосковная мерзлота и у нас на связи наш специальный обогреватель, э, простите, специальный обозреватель Герман Лупоглазов, который лично отправился в Подмосковье, чтобы разобраться действительно ли там все так плохо с отоплением, как об этом говорят переодетые в российских пенсионеров представители американских спецслужб давайте послушаем что он нам расскажет су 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 су, -су, -су. Как, как как же здесь холодно Герман вы в эфире ух ты жёд добрый вечер студия расскажите где именно вы находитесь и как там обстановка я сейчас нахожусь в подмосковном Подольске и обстановка здесь можно сказать прекрасная повсюду царит теплая атмосфера праздника местные жители довольны счастливы палят костры